Да, все есть. Да. Я вот, Просто поближе поднеси. слышно, да? Да, слышно. Я вот буквально вот сейчас, можно сказать, дослушала последний твой вот файл про Адвайту и загрустила, потому что я осознала, что, наверное, я воспринимаю то, что ты говоришь от ума, ну, из того, что ты говорила, похоже на правду, потому что я не знаю, как жить с этим. То есть это случилось как бы со мной, ну вот она пришла ко мне, скажем, да, Адвайта, там первый был человек, это Цезарь, которого я увидела, Что такое Адвайта? ну вот ты говорил об Адвайте, Что такое сейчас Адвайта? Что ты восприняла? я не знаю. Я просто помню то состояние, я не понимала, что происходит, но я поняла, что это оно, и я хочу туда. Но сейчас это же происходит. И Ну, ты здесь. да. Ты в Адвайте. Я хочу туда, это просто идея. Ты никогда не бываешь там. Ты всегда бываешь только здесь. Я хочу туда, это единственное не Адвайта, вообще-то. Я хочу в Адвайту, это единственное не Адвайта. Все остальное Адвайта, вот Адвайта. Я хочу кулончик, я хочу браслет, я хочу в Адвайту, это одно и то же. И просто вопрос в том, что вот прослушав этот аудиофайл, я как бы нашла, как сказать, резонанс в том, что сейчас происходит со мной, потому что вот это некое состояние, как мне кажется, которое я смогу... Не-не-не-не-не-не. Анна, да? Анна. Не так все. Сейчас с тобой происходит улыбка. Вот что происходит сейчас с тобой. Сейчас с тобой происходит Адвайта. А то сейчас, которое ты называешь сейчас, это совсем не сейчас. Это всегда прошлое. Сейчас со мной происходит. Я также могу сказать, сейчас со мной происходит Таиланд. Вот тут кто-то сказал про Таиланд. Потому что я в рубашке, которая там куплена, там, в джинсах или еще в чем-то. Сейчас со мной Таиланд происходит. Это прошлое. Можно задам вопрос все-таки? Да вопрос-то задавай, только все это происходит в Адвайте, ты не забывай. Задавай вопрос. Сам вопрос является Адвайтой. Прямо само задавание является Адвайтой. Я попробую. Прослушав этот файл, я осознала, что я абсолютно не самостоятельный человек. То есть я не достигла самостоятельности. И означает ли это, что я не могу быть здесь и не могу... О да. Я тоже абсолютно не самостоятельный человек. Ну вот вообще. Я от всех и от всего завишу. От погоды завишу, от того, что происходит, завишу, от микрофона завишу, от электричества завишу, от твоих вопросов завишу. Ты задаешь, я отвечаю. И от всего завишу. А самостоятельность в чем? Скажи. Что такое самостоятельность? Я не знаю. Ну, там еще было слово «самодостаточность». Да, там было слово «самодостаточность». Тебе достаточно вот этой всеобщей взаимозависимости. Вот что такое самодостаточность. Ты зависишь от всего и от всех, и тебе этого достаточно. Вот это и есть самодостаточность. Ты самодостаточный человек. Абсолютная зависимость от всего – это самодостаточность. Если есть кто-то независимый, вот человек чувствует себя независимо от обстоятельств, от людей, от жизни, от чего-то еще, от второго человека, от другого человека независимость чувствует. Вот. Это самый зависимый человек на самом деле.
Это не самодостаточный человек. Чтобы быть независимым от других, ему нужны другие всегда. Он зависит от других. А тут никаких других нет. Абсолютная зависимость, взаимосвязанность всего. Вот это и есть самодостаточность. Тебе достаточно себя, своей самости, своей естности. Вот о какой самодостаточности я говорил. Достаточно того, что есть. Вот это самодостаточность. Самодостаточность в иных смыслах, знаешь, такая горделивость какая-то там, это болезнь. Когда человек чувствует себя самодостаточным, еще что-то. Ну, такая вот. Недуг такой случился с человеком. А еще Бывает же недуг с пальцем, случается какой-то. Он так вот с человеком. Он взял и онемел палец, у тебя не движется. Все движутся, а он не движется. Он самодостаточный. У тебя самодостаточный палец появился. Тебе это нужно, чтобы был самодостаточный палец? Вот. И самодостаточные люди тоже не нужны. Вот в таком смысле. Независимые. А можно ли, живя в социуме, работая там на обычной работе, быть в этом, не знаю, в тишине? Как-то у меня почему-то это не очень стало. Тишину нужно только однажды заметить. Ты однажды замечаешь это, а потом ты видишь ее во всем. Она просто есть. И это однажды ты узнаешь, что ты сидишь в кинотеатре. На самом деле все это не происходит вживую. Ты однажды очнулся и понял, что кинотеатр. Ты в нем родился, ты в нем вырос, и вот это кино крутится. Но потом ты осознаешь, это кинотеатр. То, что ты видишь, просто проекция твоего воображения. Весь этот мир, проекция твоего воображения. Ты постоянно его проецируешь. Ученые говорят, что глаза воспринимают, и там все расшифровывается. Нет, все в обратную сторону происходит. Все из глаз туда проецируется. Спасибо. Спасибо. Поэтому ты не можешь таскать эту тишину по городу, по социуму, по работе, по офису. Вот. Ты таскаешься в ней. С офисом, со всеми этими делами, со всеми мыслями о городе или о чем-то, о работе, ты таскаешься внутри этой тишины. Вот я говорю сейчас, мой голос звучит внутри этого безмолвия. Это не тишина физическая, но хотя это и физическая тишина тоже. Но я говорю не о физической тишине, а о неком такое сырье, из которого получается продукт. То есть такой вот фон, в котором рождаются вот эти звуки. Некое пространство, в котором существует вот весь этот мир, этот зал. Для вас мир — это то, что вы сейчас воспринимаете. Не называйте миром там какие-то луна, там солнце, еще какие-то звезды. Не надо вот это мир. Вот мир. Вот это и есть мир. И всегда для тебя только то, что ты видишь, является миром. Не дорисовывайте для себя там никаких Сибирь, еще что-то. Не надо рисовать. Нет в этом нужды. Мир — это вот сейчас прямо. Вот это мир. В этом мире ты существуешь. Он всегда молчит, вообще-то. Молча идет, молча сидит, молча смотрит. Все молча. Он молчит, даже говорит молча. Он молчит, когда говорит, молчит, когда думает. Ну, я тогда понимаю,
что это полная обреченность. Вообще нет никакого выбора, это иллюзия выбора. А что такое обреченность? Все просто, ну вот происходит и все. Ну, можно сказать, Я ничего вообще имею в не виду- происходит. Ты, когда будешь умирать, ты скажешь, черт. А что происходило-то? Потому что ты все тот же. Ты сморщился, но а что происходило-то? Я все упустил. Ну, так люди думают и в 20, и в 30 лет, и в 40 лет, и в 50, и в 60. Не обязательно там перед смертью. Поэтому обреченность – это когда у тебя есть надежда на что-то. А на что тебе надеяться? Что такое надежда? Надежда – это желание. Желание какого-то удовольствия, каких-то ощущений, определенных ощущений. Ты хочешь определенных удовольствий, у тебя есть определенные цели. И тогда, когда ты слышишь, что вероятно, да, вероятно, нет, вероятно, это будет, вероятно, нет, вероятно, это тебе понравится, а вероятно, тебя оставит равнодушным. Неизвестно, ты говоришь, это обреченность какая-то. Но если у тебя нет целей, то нет и места такому слову обреченности. Есть другое возникает. Невероятность всего того, что существует. Необъяснимость. Не бери отрезок во времени никакой, только сейчас. И ты увидишь невероятность того, что сейчас происходит. Не самого этого события, а вообще. Что это такое происходит? Что это сейчас происходит вообще? Где все это... Ты хотя бы просто вот посмотри, где все это происходит. Кино показывают. Кино показывают. Это хорошо. Но ты прямо в кино находишься. Сейчас прямо в кино. Внутри кино. И тогда получается, что нет никакого выбора, то есть фильм уже снят. Да, ну ты не знаешь сценария-то. Ну вот как бы. Ну это понятно. Просто остается сесть и расслабиться как бы. И Ну, сидеть расслабленным и это удобно. не действие, как бы сесть и расслабиться, имеется в виду. Имеется в виду, это не действие. Да, ты Правильно не или как? сможешь сесть расслабиться в жизни. Ты не можешь. Это такая как установка, которую ты себя можешь дать, попробовать ей следовать, держаться какое-то время. Потом ты поймешь, что это рождает в тебе еще больше напряжения. Быть расслабленным – это рождает столько напряжения в тебе. Согласен, да. И вообще тогда что остается? Быть расслабленным – это тоже напряженность. Так что же делать? Тогда случается настоящее расслабление, которое вне напряжения и расслаблений, которое я и называю иногда словом «безмолвие». Оно вдруг застилает все. И это и есть осознание. Когда это открывается в полной своей красе, это и есть осознание. Это не умственное осознание. Ты не умом понимаешь, вот, я безмолвие. Ты это и сейчас можешь осознать. Это факт, кроме которого ничего нет, от которого ты отвернуться не можешь. Но это и сейчас факт. Но пока у тебя есть цели, ты смотришь на цели. Вот здесь. И не видишь этого. Пока ты будешь смотреть на камеру, в камеру, для тебя исчезает все. Ты смотришь на меня, для тебя нет соседей. Есть люди, которые призывают к осознанному проживанию момента сейчас. Это как бы стараться обращать внимание и на тех, кто рядом. Тоже неплохо. Но ты это ставишь за цель, как расслабленность. Ставишь за цель, так и это ставишь за цель. И опять появляется в этой осознанности, а осознанность – это расслабленность, появляется концентрация. Будь осознан, будь осознан. Тоже концентрация на осознанности происходит. Тоже неплохо. Но когда ты во всем в это поднаторел, ты оказался вот здесь. Если нет, ты скажешь, что он чепуху говорит вообще. И выйдешь из зала. Вообще ерунда.
полная ерунда. И выйдешь, и этот в порядке. Если ты во всем в этом преуспел, ты остаешься. Вот все. Спасибо.